Она не стучала в закрытые двери, а просто ждала. Может, выйду курить? Звонок затаился испуганным зверем. Не дашь ли мне, дочка, водиться и спить? Устала немного. Видать, к непогоде. Да нет, все в порядке. Попью и пойду. Гляжу, твоя жизнь еще только на всходе, росточком убогим, убога в саду. Искусный садовник, отрада растениям, но сад так огромен, куда уж ему? Все дело в слепом и случайном везении. Падет твое семя на свет или во тьму? А после старайся уж сам пробиваться, и розой взрастешь, или чахлым юнком. Итог одинаков — со мной обвенчаться. Косе моей промах, увы, не знаком. И что-то еще говорила старуха про старость, артрит и про боли в спине. Ушла, пожелав ни пера мне, ни пуха, оставив косу, прислоненной к стене.